Чем маме лечить кашель при грудном вскармливании малыша? Вирусы и бактерии не дремлют, а ваш организм в период лактации получает двойную нагрузку, как и при беременности. Только вы знаете, сколько сил и энергии вы отдаете своему маленькому карапузу ежедневно. Больное горло у кормящей мамы – это не такое редкое явление, как может показаться на первый взгляд. Какое это счастье – держать на руках своего малыша и знать, что ты для него, а он для тебя – целая вселенная. Грудное вскармливание – это не только кормление крохи, но и тесный физический и духовный контакт. Вы со мной согласны, но что делать, когда вы заболели? Чем лечить кашель при грудном вскармливании? Что такое простуда и от чего она возникает? Все просто, ваш иммунитет ослаблен, вы долго гуляли с малышом в холодную ветреную погоду и замерзли. А на утро из носа бежит, в горле першит, кашель, грустно и не знаете, как спасаться. Другой вариант – это контакт с больным человеком. В гости забежала чихающая подружка или в магазине в очереди на кассе с вами рядом стоял кашляющий человек. Итог 1. Вы подхватили инфекцию и вам надо как можно быстрее вылечиться и не заразить вашего малыша. Кашель является одним из первых симптомов ОРВИ и, как правило, легко поддается лечению. Кашель возникает при вирусной или бактериальной инфекции, а также при аллергии. Сухой кашель при лактации говорит вам, что-то не в порядке с горлом или верхними дыхательными путями, влажный кашель возникает через пару дней после начала болезни и сообщает о переходе болезни в новую фазу. Знайте, кашель – это рефлекторная защитная реакция вашего организма. Он пытается избавиться от микробов. Кашель при простудном заболевании может быть непродуктивным, сухим, или продуктивным, влажным, с отхождением мокроты. Как лечить сухой кашель в период лактации? Не бойтесь, вам не придется отлучать малыша от груди. Антитела в молоке матери помогают организму ребенка справиться с инфекцией. А чтобы у вас было как можно меньше беспокойства по этому поводу, обратите внимание на наш курс «Здоровый ребенок. Практикум для мамы EGT. Существует множество средств, которые помогут вам вылечить кашель в кратчайшие сроки. При этом вы будете продолжать кормить ребенка грудью и не волноваться о том, что лекарство как-то повлияет на его детский организм. Самые главные помощники при сухом кашле – обильное теплое питье, потому что организм теряет много жидкости, увлажнение воздуха. Чтобы слизь в носоглотке и легких не подсыхала, частое проветривание, чтобы очистить помещение от болезнетворных микробов. Из лекарственных препаратов для лечения кашля при грудном вскармливании можно выделить сиропы, таблетки, спреи и травы. Важно, чтобы уменьшить количество лекарственных веществ, которые попадают в молоко матери, лекарства лучше принимать сразу после кормления. Тогда к малышу при следующем приеме мамочкиного молока попадет минимум компонентов. Сироп от кашля при грудном вскармливании может содержать натуральные компоненты подорожника, аниса, чабреца, плюща, тимьяна. Обратите внимание, что перечисленные ниже сиропы не имеют клинических испытаний по применению у кормящих женщин. Об этом производители пишут в инструкции. Название сиропов пишу лишь для ориентира. Вы можете сами подобрать подходящий вам в аптеке. В составе сиропов, в основном, вытяжки из лекарственных растений. Сироп – гербион. Основное действующее вещество экстракт подорожника и мальвы, гиделикис, также основан на растительных компонентах и содержит экстракт плюща. Альтернативой гиделиксу может быть проспан, он также содержит экстракт плюща. Таблетки и сиропы, что можно от кашля при грудном вскармливании. То, что не причинит вреда малышу и разрешено, согласно справочнику ВОЗ, при лактации. Препараты амбраксол, амбробене, лазолван, амброгексал содержат одно и то же действующее вещество – амбраксол. Согласно последним международным исследованиям, этот компонент практически не проникает в молоко матери, поэтому безопасен при лактации. Эти препараты также выпускают в виде сиропа или раствора. Лекарство флуимуцил или АЦЦ в международной практике также разрешено к применению при грудном вскармливании. Основное вещество – аминокислота ацетилцистеин. Вы можете найти в аптеке порошок или таблетки, вы можете смело использовать старое проверенное средство – мукалтин. В составе экстракта алтея для полоскания можно использовать таблетки фурацилин, а смягчить ощущение от першения в горле помогут таблетки для рассасывания – лизобакт.
Спрей отличный спрей, Гексорал, содержит гексетидин. Это вещество обладает способностью угнетать патогенную микрофлору у нас в гортани до 12 часов после применения. Можно купить также раствор для полоскания, Гексорал, еще одно отличное средство, спрей, Тантум Верде. Он обладает противовоспалительным эффектом и не вредит ни лактации, ни малышу. Его можно использовать каждые 1,5-3 часа. Антибактериальный спрей, хлорофиллипт, основан на листьях эвкалипта и поможет вам поскорее выздороветь. Также применяют масляный раствор для смазывания носа, однако, если у вас есть возможность отдать предпочтение другому лекарству. Антибиотики все же лучше не употреблять при лактации, особенно, если вашему ребенку всего несколько месяцев. Ингаляции. Что еще вам может помочь? Отличное средство – это ингаляции с помощью небулайзера. С помощью этого устройства лекарственные растворы попадают в самые глубокие уголки ваших легких. Вам помогут растворы для небулайзеров с амброксолом, местные средства, которые угнетают микробы, например, мирамистин, для увлажнения гортани вы можете делать ингаляцию обыкновенным стерильным физраствором или водой, боржоми. Травы полезны в период кормления грудью. Натуральные средства, отвары шиповника, цветков ромашки и календулы, листьев багульника. Готовые аптечные грудные сборы. Важно! Однако с травами вам надо быть особенно осторожной, потому что они всегда комплексно влияют на организм и могут оказать негативное воздействие на вашего кроху. Влажный кашель при кормлении малыша грудью. Если у вас влажный кашель и вы откашливаете мокроту, значит вы уже на пути к выздоровлению. Теперь основной акцент на сиропы для влажного кашля. Эти сиропы не только разжижают слизь в дыхательных путях, но и укрепляют иммунитет. Таблетки от кашля при грудном вскармливании. Муколитики, АЦЦ или флуимуцил и отхаркивающий препарат мукалтин. Не забывайте про ингаляции. Если вы понимаете, что подхватили не вирус, а бактериальную инфекцию, без антибиотиков вам не обойтись. При лактации можно использовать пенициллины, например, ампициллин, амоксиклов, цефалоспорины, цефтриаксон, макролиды. Например, эритромицин, кларитромицин. Также, обязательно прочитайте актуальную статью «Можно ли антибиотики кормящей маме?». EGT, народные способы облегчения кашля при лактации. Возможно, именно вам и не придется прибегать к помощи медикаментов. Начните с простых действенных бабушкиных советов, которые помогли выздороветь не одному поколению мамочек. Чай с малиной поможет понизить температуру, окажет антисептическое действие, выведет токсические вещества из организма. Важная статья. По теме «Температура у кормящей матери EGT, подмигивающее лицо, молоко с медом и маслом, если у малыша нет аллергии, укрепляет иммунитет. Снимает раздражение с горла. Узнайте, можно ли мед кормящей маме. EGT, полоскание горла отваром календулы, ромашки, содой с солью и каплей йода, ингаляции отваром ромашки, маслом чайного дерева, сухие компрессы из творога, молоко с перетертым в однородную массу спелым инжиром. Статья по теме «Инжир». При грудном вскармливании EGT, мед с соком редьки, теплое молоко с щелочной минеральной водой. Берегите себя и будьте здоровы. Какие обезболивающие можно при грудном вскармливании? Можно ли кормящей маме цитрамон?